Я представляю вам Евгения Мельника, киевлянина, 26 лет, закончившегося киевскую транспортную Киевский транспортный университет, восьмикратного чемпиона Украины по гребле на Байдарке, одного из лучших полицейских киевского патруля, за два месяца участвовавшего непосредственно в двух резонансных задержаниях с применением оружия. Одно из них, когда человек угрожал в кафе посетителям, а другое, может быть, вы слышали, более резонансно, когда речь шла об изъятии у о, финансовых активистов в конвертационном центре тоже, когда оборонялись, в том числе с оружием, 4 миллионов долларов и 8 миллионов гривен. Еще два месяца назад он точно так же, как и вы, ходил на а, тактические курсы и а, про себя, себя посмеивался, что это почти игра. А, но это оказалось не игра. И а, поэтому он сначала получил должность командира Роты, потом замкомбата. А теперь он глава патрульной полиции Махайкал. Э -э, хочу вас, как забегая наперед, немножко поздравить с тем, что вы все-таки уже здесь, уже в полиции. Сейчас осталось немножко еще доработать в плане обучения. Опять. Потом нас ждет с вами очень такой длинный путь работы на благо наших людей, на благо нашей страны. Все, что от меня зависит и поддержка меня, но я рассчитываю на это. я сделаю все для того, чтобы наша страна, этот город развивался. Спасибо. Добрый день всем. Добрый день, будущие полицейские. Я скажу коротко. Вот вам мотиватор того, как нужно работать, как нужно учиться, в первую очередь учиться, готовиться. Выйти на улицу, как нужно работать. Неважно, это кто-то из вас сразу станет командиром рода, самым командиром рода, кто-то будет патрульным. У всех у вас есть возможность показать себя с наилучшей стороны, профессионально подойти и ответственно подойти к выполнению своих функций на улице и расти, стать комбатом, в данном случае стать начальником управления. Все вы равны здесь.